Итак, уважаемый господин Ватков и госпожа Ваткова. Я. В последнее время на вашего сына поступает много жалоб от учителей и учеников. Правда? Да. Начнем с того, что его не раз замечали в туалете, как он пускал изо рта комочки шерсти. Ну ничего себе. А еще на уроках он совершенно не хочет работать. Он раскладывает мячики вокруг себя, а вместо тетради у него какая-то резиновая утка. И он водит по этой утке макаронины, делая вид, что пишет задание. Как так можно? Господин Ватков, вы записываете, что я говорю? Я. Совсем лотканулись.